Приветствую, друзья! Программа «Просто вкусно», канал Якутия-24. Мы приветствуем вас из гостеприимного города Алекминска. Мы приехали сюда в гости. Обычно мы в Якутске всегда сами в нашей гастрономической студии встречаем гостей, но мы сейчас сами в гостях. Как я уже сказал, мы в Алекминске. И у нас сегодня Саргалана Анатольевна Корякина, медицинская сестра, которая по счастливой случайности страшно любит готовить. Ой, очень страшно. Просто это для нас очень находка. Спасибо, что вы согласились прийти на нашу передачу. Спасибо вам большое. И я смотрю, вы так много приготовили, подготовились, так основательно. Что вы будете готовить? Так, ну, здравствуйте, во-первых. Во-вторых, я буду готовить такое сытное и для большой семьи очень сытное и вкусное блюдо пинце. Пинце, его называют пинце, еще называют пигоди, называют еще баодзи. Это как китайское блюдо. Ну, баодзи китайское, да. Китайское, корейское. Ага. И вот интерпретация вот пигоди, баодзи. А это просто паровые булочки из дрожжевого теста и с мясом. И с мясом. Да. Но практически пельмени, манты, что-то в этом. Это оно похоже, но тесто тут другое. Тесто дрожжевое. Но тоже готовится вот в пароварке. Тоже готовится в пароварке. Она бывает разных видов. Вот мы готовим, например, мы же якуты, мы любим мясо, и мы готовим его с мясом. И много мяса. И много мяса, а желательно, чтобы побольше. А китайцы сами его делают и с всякими травами, с яйцом, с рыбой, ну с чем только они его... не кладут. Наверное, и жуков, наверное, кладут, если честно. Да. А вот мы, наше традиционное, мы любим делать с мясом. Да, ну то есть как бы получается рецепт, интерпретация по-якутски, да? Да, а почему выбор пал именно на это блюдо? Ну, во-первых, оно часто быстро готовится. Ага. И часто на каждый праздник я готовлю. Потом жеребятина у нас своя, ее у нас много. Ага. И продукты все, которые у каждой хозяйки есть. Ну, скажем, доступные, да? Доступные. И я слышал, что у вас большая семья. Да, у меня 3 сына. Сама я из многодетной семьи. Нас братьев и сестер 6 человек. Я средняя, и поэтому столы вот такие праздничные у нас очень часто бывают. В порядке вещей, да. И я вот с детства люблю готовить, с 3 класса, однако. В 3 классе первый раз суп приготовила. Правда, мясо я положила его в конце. Это мне мама так рассказывала, не знаю, что там получилось в итоге. А вот с этого времени я люблю готовить, люблю смотреть про еду, люблю разные блюда готовить. И еще это связано с тем, что у меня средний сын малоежка. Он вообще практически ничего не кушал. И чтобы вот его накормить, надо же сначала ребенку историю рассказать. Заинтересовать. Да, заинтересовать. Да. Что вот это вот не просто суп. Что это какая-то игра. Да, это не просто суп, а какой-то китайский там. Можно и приврать маленько, там сказать не курица там, да? А какой-нибудь тетерев или какой-нибудь там китайская либо сказать, курица. это вот твои любимые роботы любят кушать. Да, ну, да, вот это вот. Вот всяко разно обманывать. И вот в процессе этого и получилось, что я очень люблю готовить и люблю пробовать разные интересные блюда. Например, на просторах интернета сейчас можно же все что угодно найти. Ну, рецепты, да, слава богу. Вот смотришь, и то, что мне нравится, я нахожу, изучаю, думаю, продукты покупаю и делаю. То есть, и получается, вы еще и экспериментируете. Да. Раз много смотрите, ну-ка, вот это попробую, да, вот это попробую. Экспериментирую. Почти всегда получается, но бывает и фиаско. Иногда. Нет, но не без этого никак. Да. Как говорится, не ошибается только тот, кто ничего не делает. Да, вот по этому принципу я сначала пробую. Нахожу, пробую. Вот этот вот баодзи я давно хотела попробовать. Это 2 год. 2 года я примерно его готовлю. И всем моим нравится. И они все заказывают, например, я почти уверен в том, что и нам понравится. Так что давайте начинайте кушать, мы любим. Тесто, вот мы, простое дрожжевое тесто, которое умеет делать, наверное. Я смотрю, она у вас уже поднялась, уже да, готова. это вот дрожжи хорошие, они сработали как надо. Хорошо, что вы заранее подготовились, а то бывает, приходят и говорят, о, надо тесто что-то. Вы молодец. Ну, в этом плане, да. Простое тесто, которое есть, наверное, умеет, наверное, делать каждая хозяйка. Так, из нее поначалу мы делаем шарики. Так, шарики делаем. Ну, это как вот наши якутские пирожки же есть. Типа на это похоже. Похоже, как будто вот мы делаем просто пирожки, катаем поначалу шарики для пирожков. Ну, то есть порционно. Порционно, это порционно. Это уже можно отложить. Это можно отложить, чтобы кадре не мешало. Так. Тоже вот так сделаем. Вот такие шарики обычные делаем. И слаживаем. Они должны у нас немножко подняться. Немножечко должны подняться. Сначала шарики делаем, и когда они начинают потихоньку подниматься, делаем фарш, чтобы они маленько там полежали у нас. Ну, минут 15, наверное. Чтобы тесто размягчилось, чтобы там
внутри все процессы правильно созрело тесто. То есть вы технологические процессы, ну, то есть стараетесь соблюдать, все правильно делать? Да, правильно? я стараюсь соблюдать, потому что не просто так же говорят, например, тесто, если что-то из теста делают, что оно должно полежать. Ну да, Да. подойти. Да, Вот, подойти. Оно должно отдохнуть, Как подойти. Специально даже по-всякому. придумали Так. обозначение для этого. И еще одно мое хобби, в последнее время я делаю хлеб на закваске. Ну, да ладно. Да, я просто Да, его это уже обожаю. вот те, которые всегда кулинарией занимаются, рано или поздно к этому, кажется, приходят. И это как болезнь. Это, видимо, дошло до меня, Да, это видимо. уже болезнь, это как она как заразная, короче, да. Очень Ну, заразная. Да, очень заразная, Да. и обязательно надо это попробовать, как Да, говорится, вот, пока сам не сделаешь. да. Да-да-да, продолжайте, а то я все время вас Вот, перебиваю. тесто, вот с тестом я люблю. И вот бездрожжевой хлеб я пеку. Потом недавнее мое, это тоже, я сделала хлеб на закваске из хмеля. Мгм. Хмелевая такая закваска, она тоже идет как бездрожжевой. И вот этот такой хлеб на закваске такой хмелевой делала моя тетя, когда я была маленькая. Мгм. У нее во дворе, вот в селе Допарай, сама я родилась в селе Калах, тоже местная я, получается. Мгм. И у нее во дворе есть была огромная русская печь. И она в этой печи прямо выпекала вот такие буханки. Мгм. И вот я думала, закваске. да, рецепт был утерян, я все думала, как же ее, всяко разно, у мамы спрашивала, там, у знакомых, у бабушек, дедушек, бабушек спрашивала, как они все это делали. И вот они мне подсказали, и вот я буквально месяц назад вывела вот эту закваску и испекла именно вот такой хлеб, как в детстве. Прямо вкус такой же был, корочка такая же, Да, мякиш и он такой же. считается же сейчас, ну, как бы у всех на устах сейчас ПП, Да, правильное правильный. питание. Он правильный. Очень полезный, Да. да. Но, с другой стороны, за кваской же надо следить, холить, лелеять, Но чуть это ли не надо ухаживать. время, но если ты это И любишь, да, если как- тебе это нравится, как ребенку. это не в тягость. Ну да, Да. нет, ну само собой, я к тому, что Да. это вообще Это долго. ежедневный, Да, как бы да, это- да, это ежедневный труд, надо ее подкармливать, укутывать, Да. поднимать, все вот это. Да. Ну Как ладно, мы ребенка, немножко в общем. отвлеклись, давайте Отвлеклись, теперь да, вы к мясу. продолжайте, ничего, то, что вы Так, рассказываете, давайте, это хорошо. теперь делаем мясо. Ага, ну то есть, Так, где моя ложечка? Так, сюда идет фарш, идет мясо, жеребятина, это наша местная. ну, Так. теоретически может пойти все, что угодно. Все что угодно. Они делают из свинины делают, из говядины, Ну, мы жеребятину. из курятины. Все можно. Ага. Так, потом лук, чеснок и зеленый наш лук, тоже алёкминский наш. Прямо мы его обожаем, собираем каждое лето. Так, из этих таких блюд, которые вот, ну, странные для нас, фунчоза. Фарш обязательно идет. Это дает такую, мясо дает такую, как сочность дает вот эту фунчозу. Ага, вот китайцы добавляют ее. Так, и потом идет капуста, которая с солью немножко так пожамканная. Пожамканная. Хорошенько пожамканная. Так. Вот это идет. Мягкая капуста. Мягкая капуста. ага. Ага. Ну и специи. Ну, не квашеная. Нет, правильно? не квашеная. Так. Специи, какие вы любите? Ага. А вы Так, какие соль. любите, что вы положили? Это у меня называется как приправа для картошки, но можно хмели сунели. Мгм. Вот все, что вы любите, травки, муравки, это вот все можете положить. Так, соль, вот я люблю Гималайская соль, я гималайскую, вижу. розовую соль люблю. Она не знаю, чем отличается, но она как-то это вкусная. Да, я тоже люблю гималайскую Да, да, соль вот. добавлять в огурцы. Я не знаю почему. Там какой-то Нравится. непонятный привкус или что-то Да, такое да, есть, да, которое да, да. вкусное. И Вот. тоже считается Ага. натуральное, полезное. Да, ну можно руками тут хорошенько вот так пожамкать. Опять же, пожамкать. Да, пожамкать, чтобы оно прямо все соединилось и было такое однородное. Сильно воду туда не добавляют, я не знаю почему. Вот, например, капусту, когда ее с солью вот так немножко пожмешь, ее надо отжать. Да, ну Да. то есть воду лишнюю убрать надо. Воду да? лишнюю убрать надо, потому что она, наверное, дрожжевое тесто при выпечке, да, можно Она сказать, будет- она может воду открываться забирать. может, А, наверное. да-да-да-да. Ага, поэтому они ее... Ну, например, вот стараются. схожий рецепт бузы, например, специально же воду добавляют для того, чтобы для соуса. Да. Потому что тесто другое. Но там правильно? тесто другое. Тесто другое, да. да, А правильно. это тесто, я так думаю, оно может расползтись. Да, Из-за видимо, этого, так. видимо. Вот Ага. я во всех рецептах, которые видела, там прямо конкретно ее все отжимают. Ага, ну, то А есть вот эту воду- фунчозу добавляют, чтобы потом для Наоборот, сочности. она постепенно Да. дала влагу, да? Да, да. Так, ладненько. Вот мы фарш сделали. Теперь берем нашу тесточко. Ага, и уже начали. Ага. Вот так. Лепить. Так, лепим, ага, вот так делаем. Берем мясо. И очень просто вот так защипываем. Видите, вот так. Ну, Раз. кому как удобно. Ага. Вот так Ну, вот. у вас так, вообще вот все так, так вот ловко получается. так. Ну, это, видимо, опыт. Само собой. Опыт и 3 огромных сына, наверное, мне помогают. Три огромных сына. Они огромные. Я в семье, если что, самая маленькая по росту.
Так. И кладем вот сюда сразу. Так, тут берем растительное масло, и чтобы оно не прилипло. Пинце, вот как корейцы делают, да, у них не круглой формы вот такой, да, а оно у них как пирожок наш. Вот такой, продолговатый. Ну, такой тоже можно сделать, в принципе. Сейчас я вам покажу, как это делается. Ну, разные формы. Ага, разные формы они. Так, вот я где-то видела, что во Владивостоке это как уличная кухня. Они на улице прям продают. Стритфуд, ага. Да. Вот они. Но в Корее очень сильно распространено это. Да. А в Корее вот самой, там они называются почему-то манду. Ага. Так называют, да? Ага, так называют. И у них тоже это на улице продается, и в таких круглых больших пароварках, и тоже это уличная еда огромные считается. Такие, И вот так делаете. Ну, согласитесь, что уличная еда, вот стритфуд, да, она же свою такую прелесть тоже имеет. Да. Ходишь, гуляешь, кушаешь. Голодный, на ходу взял, что-то поел. Да, за ходу. Не всегда, не каждый день, это, конечно, тяжело, наверное, да, но иногда бывает. Прелесть есть, да? Да, вот я когда куда-то выезжаю, я люблю пробовать что-то новое. Да. Вот мы, например, с ребенком идем или с кем-нибудь идем. Говорится, так вот именно через еду приобщаешься к культуре. Да, вот я говорю, давай вот это попробуем, давай вот это попробуем. И получается, что и вся уличная еда, мне кажется, вкусная. Ну, да. Ну, кроме шаурмы. Шаурму я как-то, честно говоря, побаиваюсь. Ну, я шаурму тоже ем. Я вообще все ем, оказывается. Но если шаурму дома сделать, почему нет? Это как бы ничего такого там нету. Если свои овощи, свое мясо, если ты видишь, там, например, соус сама делаешь, почему нет? Тоже очень вкусно. Но вот на улице там действительно невозможно проконтролировать, что они туда положили. А вот, судя по тому, что вы рассказываете, вы насколько сильное значение придаете питанию? Ну, то есть вы специально там следите, что вот для детей, для мужа, что правильно питать? Я стараюсь за этим следить, потому что вот мужу, например, нельзя жирное, да? Детям нельзя там что-то такое тоже жирное. Вот я, например, своим детям не рекомендую пить газировку, мы вообще ее не покупаем. Майонез мы тоже не покупаем. Потом чипсы, все вот это я тоже не покупаю. Дошираки, все вот это, я стараюсь их не давать. Ну, ограничивать. Ограничиваю. Иногда бывает, что в месяц один раз я могу иногда побаловать. Разрешить, Ой, видели вы, как они радуются. Как будто вот мама все готовит, да? Все вот это им готовить, а они вот хотят доширак. Это что Именно, такое? Да. Вот это что такое? Вот это вот я иногда не понимаю. Запретный плод сладок. Да, может быть, из этого момента тоже может быть. Видимо, это но, вот с другой видимо. стороны, это тоже же какой-то свой вкус имеет. Глютамат, наверное, там, скорее всего, наверное. Имеет значение. Вот. Наверное. Ага. Значит, у вас все-таки как бы в семье в основном, скажем так, здоровый рацион, да? Правильное питание. Правильное питание. Но иногда бывает, что я увлекаюсь и очень много мучного готовлю. Это тоже палка дух. Белая мука говорят, что не очень полезная, все прочее. Золотая середина должна быть, я так считаю. А в основном я люблю все делать сама. Не люблю там готовое что-то покупать. Я люблю, чтобы они кушали свежее, вкусное. Дети все-таки. А сами что любите кушать? Я люблю пельмени. Пельмени? Ой, я манты. Вот манты, бузы, я не знаю, откуда это пошло, я с детства прямо просто фанат. Вот именно вот я увидел, что вы принесли пароварку, подумал, будет что-то вкусное, да? Будет что-то вкусненькое, потому что я не знаю почему. Вот мы положили все вот это, закрываем и включаем нашу пароварку на 35 минут. На 35? На 35 минут, и она пока вот стоит, пока нагревается, тесто поднимается и образуется вот это вот как большая такая паровая булочка, которую потом откусываешь, она такая мяконькая, и вся уже пропеклась внутри. Хорошо. Итак, пока готовятся наши бао-цзи, пигоди, пенсе, мы приступаем к панкейкам. Оладушки. Ну, по-простому говоря, это оладушки. Модное слово панкейки. Американский манер панкейки. Панкейки. Но они немножко отличаются от наших оладушков. Наши якутские же в жиру делаются. А у нас вот гаджет. Да, вообще, вот касаемо кухонных гаджетов, да, я их прямо обожаю. Потому что они очень облегчают труд. Ну, то есть специально и подбираете? Да. Я потому что и работаю, у меня и йога, там у меня и где-то лыжи, все вот это велик. Мне некогда. Мы обязательно этого коснемся, мы должны про это тоже проговорить. И поэтому я люблю, например, вот такие гаджеты. Мультиварка у меня работает постоянно, вот блинница у меня работает постоянно. Потом у меня есть для тортов, торты я тоже очень люблю, планетарный миксер. Вот это все мне очень нравится. И у меня есть такой любимый миксер, которому уже 28 лет. Чуметь.
Ну, немецкое качество, видимо, было Да, тогда. ну Ага, и да. вот я им всегда пользуюсь. Итак, мы Так, сейчас итак, мы приступаем к тесту для панкейков. для панкейков. Берем нашу продукцию, наша алёкминская продукция, она Так. очень вкусная. А это что? Это у нас кефир. Кефир. Ага, берем Так. пол-литра кефира. Ага. Так, кисломолочный продукт. Так. Туда же сразу кидаем соду, Давайте вот такой. ага, чтобы она уже начала реакцию свою совершать. Сода для пышности. Сода для пышности вот отличается от нашей якутские оладушки Я эти без скудные соды. свои кулинарные познания где-то там вкрапливаю. Да, немножко молока. добавляем молока 1 к 1. Ага. Немножко можно, а можно 1 к 1. Так. Потом добавляем Тоже соль. местное. Ага, тоже местная. Вот это вот наша местная продукция. Ой. Очень вкусная. Ой. Так. Вот открываем нашу соль. Добавляем чуть-чуть соли. Ну, без соли вообще никак. Да, без соли вообще никак. По идее, когда оладушки или панкейки делаете, надо и соль добавлять, и сахар, потому что Ну да. вкус должен быть балансированный. Сбалансированный, да. В сладкое тесто надо добавлять соль, а в соленое тесто чуть-чуть сахара Чуть-чуть добавлять сахара надо. Ага. добавлять. И сахар у нас тут. Сахарочек берем и тоже добавляем. Так, раз, два, три, А, 4 даже. 4. Ага. Ну, чуть-чуть такие, чтобы они немножко сладенькие были. И все, начинаем нашим якутским ытык. Ага. Мутовка, наверное, да? Да. Да. Правильно, мутовка, скорее всего. Хорошенько вот так все перемешиваем. Добавляем 2 яйца. Яйца чуть не забыли. Так, чем мы разбиваем? Вилкой разбить? Ну, можно вилкой. Ага. Так, разбиваем сюда 2 яйца. Раз. 2. Так, и хорошенько вот перемешиваем. Тоже взбиваем. Да, всё. все взбиваем, ага. Наша мутовка с этим очень хорошо справляется. Ну, у кого есть микс, кто любит миксером, может миксером. А вот мне вот нравится вот этим. Ну, по старинке. Да, по старинке. Я вот иногда он ломается, у меня тогда трагедия случается. Я не знаю, что делать. Сразу начинаю искать. Другую. Ага, другую. Так, муку просеиваем, чтобы она кислородом насытилась. Воздушная Чтобы- была. Да, чтобы наши панкейки получились такие воздушненькие. Вот, хорошенько все перемешиваем. Так, густота должна быть такая, как, наверное, сметана. Ну, не такая Ага. жидкая, Нет, как для она не якутских- должна быть как для жидкая, якутских ага, оладий. да. Потому Она что не- якутские да, оладьи да, все-таки да. на жиру, на масле, Да. чуть-чуть такое. Ага. Они не должны сильно растекаться вот по нашей блиннице. Тогда они получатся такие пышненькие и вкусненькие. Так, нет, еще маленько надо. И добавляем сюда тоже, когда уже тесто взбили, добавляем немножко сливочного масла. Тоже наше все это алёкминское. Тоже растопленное, да? Растопленное, ага. Это все продукция нашей кладовой алёкмы, очень вкусная. Тесто наше готово. Уже. Да, вот 5 минут делов. Вот такое все, да? Вот такой консистенции должно быть. Мгм. Вот такая она. Не сильно густая, но и не жидкая. Как Так. вот сметанка. Так, оставляем это к сторону. Так. И вот для блинницы специально есть ковшичек. это Сейчас щас мы надо. включаем. Тыш? Ага, ты же сделали. Включилась она, сейчас посмотрим. Включилась вроде бы. Ну, сейчас проверим. Быстро, наверное, работает. А она очень быстро работает. Ага. И она вот такая мерная как раз. И как раз одна-то оладушка и получится с одной вот такой. Мгм. То есть у вас и этот Ага, подобран реально, чтобы Ага. один в один, да? Ну, это как набор идет. К ней прямо. Мерная сама. Ага, мерная сама, и Всё, сама вот понял. эта ложечка. Так, ждем, когда она нагреется, и будем печь панкейки. Да, пока ждете, пока ждем, у меня такой вопрос. Вы, наверное, воплощение мечты своих родителей или бабушки, дедушки. Обычно же всегда же хотят, чтобы дети или в семье кто-то был медицинским работником. Ага, да. Даже же? Ну, я в детстве, когда мы были маленькие, мы росли в Советском Союзе, и все хотели быть врачами, там, И врачей учителями, играли, ага. в школу играли. Да, все Ну вот это играли. откуда вот это И вот я всегда с детства играла во врачей, и я любила ставить укол. Да. Что-нибудь такое делала, Ага. приспосабливала как шприц, и любила прям. Тык, да. Иголкой любила тыкать. И, видимо, со временем это, видимо, или где-то сидела в подкорке, что я должна идти в медицинский. Я поступила в медицинский якутский колледж Мгм. в 94 году, получается. Потом там же встретила своего мужа.
Поэтому мы... Который тоже врач, Тоже получается. медик, ага, он получается. И когда мы там уже заканчивали, поженились, заканчивали, и сын у нас старший родился там. Получается, он уже в животике, наверное, был медиком. Так. Да, и когда он уже, когда подрос, 7 класса, он сказал, что он будет врачом. Мы поначалу пытались его уговаривать. А, даже? Ну, да, пытались, потому что... Почему? Ну, мне казалось, что все-таки мужчина где-то там, ну, медиком, думаю, он еще хирургом хотел быть. Ну, и он говорил, работа. а я думала, это тяжело. Каждая мама для своего ребенка хочет, чтобы что-то полегче же было. И я думаю, да. это всегда раны, всегда переломы, всегда. Вот это. Я же там работала, я все это видела. И мы пытались его уговорить, но он ни в какую. Вот говорит, я не буду, я пойду врачом. И хорошо, что мы его не уговорили тогда. А то потом, я думаю, наверное, он когда вырос, если бы мы его уговорили в другую стезю какую-то идти, он потом, может быть, напомнил бы нам, что он хотел быть врачом. Сейчас он у нас уже выучился, поступил он в Хабаровский университет медицинский. Потом, когда его закончил, уехал в Москву, 2 года ординатуры. И вот приехал на родину к себе, домой. И работает? И работает, да, врачом-рентгенологом. Красавчик. Да, Да, ну да. Второй сын у меня тоже. То есть у вас идет прям таки плеяда, да? Ну, мы врачи, да, в семье у нас невестка тоже врач-терапевт, вторая невестка фельдшер, моя младшая сестра фельдшер. И вот когда мы все собираемся, да, у нас сугубо такие медицинские разговоры. Вот там вот такой интересный случай, тут такой интересный случай. Вот эта вот тема у нас всегда муссируется, медики, ага, когда все собираемся. Второй сын тоже сюда приедет, он приедет на нефтепровод, электриком. Он должен быть буквально в апреле приехать, а младший сын у нас учится в районной гимназии Эврика. Ну, они все втроем в Эврике учились. Это вот наша гимназия, там сдают хорошие знания, и потом дети идут, вот поступают, заканчивают, приезжают сюда. Ну вот мои дети лично приезжают сюда. Да, ну получается, что, ну, не секрет, что каким-то образом Родина тянет, и Родина, ну, каким-то образом люди возвращаются. Обычно все куда-то вот туда хотят уехать и все прочее. Но вот для вас лично, например, вы живете вот в Алекминске, да? Я в Алекминске живу. Я родилась сама в деревне Калах. Это такая хорошая деревня была. Остров был полностью окружен водой. Там песчаные пляжи, знаете, как на море. Белоснежный песок, как Баунти. А вот там можно рекламу Баунти снимать точно. Река теплая, песочек горячий. Все лето вот мы как постоянно находились на реке. Все умеете плавать. Да, все умеем с детства плавать. А иначе не выживешь, как ты на острове-то выживешь, если не умеешь плавать. Я про это, потому что я не умею плавать, да. Ой, ну вот мы учились, вот как-то вот так выросли, да. И когда я уже выросла, куда-то уезжаю, я там, например, могу выдержать от силы недели 2, наверное. Ну, недели 2 там. Потом я хочу домой. Я хочу домой. Я как представлю, что это очень далеко, да, у меня аж паника начинается. Ой, надо быстро домой, домой, домой. И, видимо, вот эту свою тягу к своей родине, получается, да, как бы это не высокопарно звучало, вот эта привязанность к родине, к реке нашей. Потом у нас погода, природа такая красивая. Вообще сказка. Очень красивая. Леса такие богатые, река такая чистая. Ну, невозможно ее не любить. Каждый любит, наверное, свою родину. А живут же люди, которые, ну, среди красоты живут, ну, и говорят, ну, красота. Нет, ну, так... И не восхищаются. Ну, как будто само собой разумеющееся, как будто, ну, дополнительная опция к тому, что ты живешь, нет? Вот потом у нас в Алекминске, да, не так холодно зимой, как в других районах, например, да. Климат в Якутске очень холодно. А у нас тепло, у нас солнце круглый год светит, даже зима, да, а солнце всегда светит не так, как вот на севере, например. Мне рассказали, что 50 градусов бывает, ну, пару раз. Редко. Пару раз в году, и все. А так средняя температура 35. Так это же можно все что угодно. На лыжах кататься? На лыжах. Вот я люблю зимой на лыжах кататься. Мы живем возле леса. И получается, лыжи всегда под рукой. Чуть-чуть потеплело и пошли. Потеплело, взяла, одела и побежала. Лыжную, да? Да. Так как у нас тут есть масло, оно не прилипает. Не должно. Не должно прилипать. Ну и тефаль, как бы там. Да. Ой, что-то огонь такой. Не выключилась у нас? Нет, не выключилась. Посмотрите, пожалуйста, не выключилась. Работает? Нам подсказывают, что работает, там огонек горит. Сейчас попробуем, потому что дома у меня, я когда, например, первые оладушки начинаю печь, они прямо начинают... Да? Ага. Ну, может, еще не нагрелось, не знаю. Да, вроде бы нагрелось. Работает все? Работает все, ага. Жар есть. Сейчас попробуем. Может, мощность?
Мощности, видимо, чуть-чуть не хватает. Может быть, да, такое есть. Я как физик могу подтвердить, что Маленько не хватает. да, маленько может и не хватать. Потому что от количества мощностей тоже может страдать электрический прибор. Сарглана, мне сказали, что у вас необычное увлечение есть. Берете где-то фарфор. Старую посуду, Да, старый. Ну, как можно сказать, старый, можно сказать, коллекционный. Да. Советский. И, ну, действительно их коллекционируете. Но красивую посуду я любила всегда. Ага. Мы когда действительно маленькие были, у всех же, у бабушек, сервантах, все вот это Все время хранилось. стояла, да. это всё И вообще время не стояло, разрешалось да. трогать. У мамы там, у Кофейные пары какие-то. кофейные Да? парочки. Да. Это все мне нравилось. А вот в последнее время, несколько лет, я целенаправленно начала их собирать. Ага. Потому что советский фарфор с современной посудой не сравнить. Она, во-первых, красивая, легкая, ручная роспись. Вот, например, вот сервиз, да? Мгм. Вот смотрите, вот этот сервиз, это выпускал Ленинградский фарфоровый завод. Это сервиз где-то 85-го года. Называется он «Розовая ветка». У каждого сервиза есть свое название. Мгм. Розовая ветка, она потому что Вот это роза. ветка шиповник. Мгм. И видите, вот какой стаканчик. Вот потрогайте. Ну, Он такой легонький-легонький. ну. Легонький-легонький. Тарелочка тоже легонькая-легонькая. Это вот костяной фарфор белоснежный. Ну как Ну, можно как- ее не любить? Ага. Поэтому вот увлечение вот это новое мое. Да? А вот это вот тарелочки, это суповой набор такой большой. Тут 32 предмета. Это дулевский фарфор, первый Мгм. сорт тоже. И вот из-за вот этого, то, что они очень красивые, удобные, ими можно еще пользоваться, из-за этого вот я увлеклась фарфором. Мгм. Теперь у меня, Ну, то есть вы дома и на фарфоровой еде да, на праздниках я вытаскиваю. согласитесь, что это сразу непрактично? Они могут разбиться, и посудомоечным повышением Все вроде перекрывает как нельзя. красота. Да. Ну Все вот, да, перекрывает именно красота. Мгм. Потом, когда все это собираешь, все положила, там под стеклом стоит, это доставляет очень большую радость. Мгм. Сейчас ко мне едет из Москвы тоже фарфоровый набор такой большой, тоже Ленинградский фарфоровый завод. Его мне купил сын. Он как раз недавно ездил в Москву. Мгм. И я же не просто так, я знаю, что он туда поехал, и я ему говорю, вот это туда в магазин идешь, и Мгм. покупаешь Там, маме там. вот это. Ага, Ага, вот там-то, он там-то, видеосвязь там-то делает, и вот это выбирает. И вот они отправили, он должен скоро доехать. А. Вот это вот увлечение мое. Люблю я это делать. Мгм. Какие еще у вас хобби есть? Вот готовка. Ага. Ой, сейчас мы прокоролим. Это Да, готовка. мы сейчас про готовку чуть не забыли. Вот, Ага. ровно вы. Прям Активный, чувствуете, прям чувствуете. активный вид отдыха, фарфор, читать люблю очень. Потом люблю смотреть наших фудблогеров, Наталью Оконечникову, например. Все ее книги у меня есть, я прям люблю ее Ага. смотреть. Вот. Вот так, да? Мгм. Как отдыхает ваша семья? Вы же много Ну, работаете. у нас очень большая семья, вместе родных нас 6. У матери 6 детей. Как я уже говорила, и мы очень любим такие застолья, когда праздники бывают, большие застолья, когда 2 стола соединяются, когда много народу, дети там бегают, Шум, где-то гам, шумно. все Вот это вот. готовят. Мы всегда в таком этом росли. Нас же много было, поэтому в такой обстановке чувствуем себя хорошо. Мгм. Там встречаемся, тут встречаемся, потом 2 сестры у меня, одна в Якутске, другая в Мегано-Кангаласском. Когда туда приезжаем, там тоже вот это вот создаем свою вот эту атмосферу. Мама куда-то приезжает, с мамой там гуляем. Ну вот, наверное, это в нашей крови, наверное, у якутов, наверное, вот семьями жить, наверное, в основном, да? Мгм. Расти, вот когда дети вместе растут, когда вот двоюродные племянники, это же очень хорошо. Потом роднее братьев, сестер все равно никого нет. Как ни говорили там, все равно нет. Мгм. Вот поэтому люблю я вот это дело. А сейчас я вам задам, наверное, довольно-таки серьезный вопрос. Вы уже упомянули, что живете здесь давно, любите свой город, Алёкминск, да? Но как вы хотели бы, чтобы Алёкминск еще больше развивался? Чего, может быть, не хватает Алёкминску? И Ну как вот видите вот развитие именно В Алёкминска? последнее время я смотрю, что у нас начали развивать потихоньку городскую инфраструктуру, начали менять. Это, Мгм. получается, красивое место отдыха сделали. Вот у нас есть парк, там Мгм. идет реконструкция, получается. Там что-то красивое сделали. Потом прямо на площади, вот напротив поликлиники, у нас тоже сделали зону отдыха для детей. Потом строятся новые здания, получается, из аварийного жилья переходит Мгм. в новое. Это же качество жизни меняется. Ну, само собой. Да, это вот я тоже в этом
как сказать, поучаствовала, да? У нас была однокомнатная квартира с печным отоплением, а в прошлом году нам за нее дали, получается, благоустроенную однокомнатную квартиру, которая намного больше, чем та маленькая на втором этаже. Это же тоже очень хорошо. Ну да. И получается, я хочу, чтобы мой город развивался дальше в таком же темпе, чтобы дороги наши хорошенько достроили, да, дома вот эти ветхие все переселили. Тогда к нам, мне кажется, больше бы детей обратно возвращалось бы. Потому что родную землю ничего не заменит. Хоть где бы ты там ни жила, хоть как бы кто другие места хвалит, да, но мне кажется, там, где родился, там и пригодился. Вот Ну я, да. например, так думаю. Может, другие не так думают. И то говорит же кто-то, а что вы там в маленьком своем городе живете? Нет, это не маленький город, это место, где я родилась. И я отсюда никуда не хочу уезжать. Ну, любите свой край. Да, и всё. люблю свой край. И мало того, что у меня муж из северного района, перетащила же я его сюда, и Ага. он тоже не хочет уезжать. И полюбил. Да, полюбил, и получается, когда Родину там супруга, даже получается. куда-то уезжает, приезжает такой, о, я домой наконец-то вернулся. А по идее, это его родина-то в другой район получается. И ему тут тоже нравится. Всё замечательно. Так, ой, посмотрим за своими этими. Ага, чуть не прокараулили. Так, вот Так. сразу 6 штучек. И у нас вы еще же третье блюдо же, да? Да, по-моему? третье блюдо мы будем делать Ну, кёрчах. это вообще быстро. Да, и вот кёрчах будем делать с нашей земляникой. Это вот еще одна моя страсть. Я люблю собирать. Да. Собирать Я яйца. обожаю собирать ягоды, грибы, все, что в лесу растет. Ой, меня хлебом не кормит. Пусти только в лес. Я даже на велике туда уезжаю. Вот, кстати, вот эту землянику я собрала, на велике поехала и собрала. А что растет? Вот, Но у нас почти все растет. Почти все растет. Растут даже такие ягоды, которые в других районах их нету. Например, охта. Охта, да, очень Охта, полезная. ага, очень полезная, она растет у нас. Но брусника растет, красная, черная смородина растут, малина растет, земляника растет. А вот в северных улусах, кстати, такой вот земляника, как вот наша, такой нету. Там они земляникой называют костянику, я как поняла. Да. Она очень такая тоже ароматная, но на нашу землянику не похожа. Ну да, другая чуть-чуть. Да, немножко другая. В центральных улусах в основном, но земляника Да, растет, да, в северных уже, она уже... Ну, у нас только этот. Ну, потом у нас садоводы-любители есть, они все выращивают тоже. Поэтому у нас и облепиху выращивают, иногда вот бывает. Садовая тоже все вот это бывает. Вот люблю я собирать все. Вот это вот, например, малина у нас садовая. Родственники угостили варенье, Вот вот, это? ага, малиновая будет. А вот эту землянику, как я уже говорила, сама собрала. Так, берем наши сливки, очень густые, лёкминские. Ой, даже не хотят, видите, выливаться с посудки. Так, немножко добавляем молока. Да, ну потому что... Да. Она аж 55%, конечно, оно в масло превратится. Ну да. Если мы будем ее без молока делать, Забьем. ага, ой, и начинаем потихоньку взбивать. Вот. Посуда тоже наша. Вот я заметила, да, в нашей посуде вот якутской, она специально сделана, наверное, не зря вот такую круглую форму делали. Ну, специально. Да, вот такой, да, она, кёрчах тут очень быстро взбивается. Ага. Это вот я купила в 21 году, у нас был Исохолонхо, Здесь. здесь, в Алёкминске, и я, как всегда, там участвовала, тоже там где-то бегала, Ильдархана нашего мы встречали тоже, и там вот приобрела вот эту посуду как набор. Я так поняла. Вот это все, да, это все. Это же березовый кап. Да, Очень тоже прочная. очень трудоемкая работа. Это приехал из Сунтара мастер какой-то знаменитый. Зато на века. Да, зато на века. И вот я у него купила сразу 5 таких этих посудок. Так, вот земляника наша. Так. Кладем щедро этой рукой наливаем. Щедро? Ага, щедро. А если это я съем. Какой аромат пошел сразу. Да. Вот уже она почти готова, видите? Немножечко совсем мы поработали мутовкой, и она уже почти готова. Ну да. Все уже, видите? Все. Кёрчах готов. Кёрчах готов. Так, вот. Да. Обычно Маленький, самому обычно маленькому дают, самому маленькому дают, но я представлю, что я самый маленький сегодня. Обожаю. Так, вот. Положим сюда и будем с этим. Все красиво покажем. Все красиво покажем, а потом сделаем дегустацию. Да.
Итак, финальный этап. Самая любимая часть передачи. Наши баудзы готовы. Баурсы готовы, собственно, дегустация, да? Ага. Открываем пароварку аккуратненько, они еще очень горячие. Так, тут разъединяем и вытаскиваем. Они у нас получились пышненькие. Дрожжевое тесто сыграло. Угу. И получается, булочки готовы уже. Потихоньку разъединяем и вытаскиваем. Так. Так, аккуратненько, она горячая бывает. Среди баудза одно наше пинце, которое было в виде пирожочка. Вроде как бы как корейское. Ага, вроде как корейское. Пиготики называют они их. Пигоди. Манду еще называют. И вот. Все вытащили. Посыпаем сверху лучком. Украшаем. Да, давайте сюда И поставим. все готово. Да, и У покажем. нас все готово. Ага. У нас все готово. Панкейки готовы, чай заварен. Кюрчах готов. Кёрчак готов. Баудзы кушают с корейским салатом острым. Ага. Морковкой острой. И вот специально Так, подготовленные. Да, и соевый соус, и томатный соус. Мгм. По типу кемалеон с черносливом. Все, можно пробовать. Берем, да? Да, берем. Только аккуратно, она очень горячая, наверное. Очень горячая, и поэтому вот так. Да, вот так, ага. Как кушают? Руками. Так, Просто- они вот так, вот тут сверху разрезают и кладут туда салат. А можно так прикуску, так и Ну, отдельно мне салат. кажется, вот так можно кушать. Ага. Аккуратно только дуйте, она бывает очень горячая. Дуем. А Горячая? я уже не мог выдержать, ни разу я не стал дуть. Очень вкусно. Да, получились вкусные. Тесто немножко другое, не такое, как в этих мантах. Да, Чувствуете? она- Ага, оно такое пышненькое. Ага. Потому что дрожжевое. Да, дрожжевое. Ой, очень горячее. Очень горячее. Ага, салат. Очень горячее, очень вкусное. Салат я не буду, а я знаете, что буду? Я вот это жду, не дождусь. Кёрчах с земляникой. Да. Я не знаю, у меня с детства прямо идет, у меня страшная болезнь. Кёрчах любите? Страсть, кюрчах одно из тоже любимых Так, блюд. давайте я тоже попробую. Ой, как главное, просто вкусно. Спасибо. Ну, реально, как наша передача, просто вкусно. Спасибо вам большое. Получились. Чай? И чай можно. Вы знаете, что вы же с шиповником Да, сделали, да? чай с шиповником. Шиповник тоже сама собирала. Эта ягода тоже от меня не убежала. Видите, как и земляника не убежала, и шиповник. Потом шиповник это Чаем кладезь будем витаминов. запивать. Ага, горячим чаем будем У запивать. нас вообще сегодня просто великолепная трапеза. Я уже ни разу не жалею, что приехал в Алекминск к вам в гости. Приезжайте почаще. Будем приезжать почаще. Да, спасибо вам еще раз за участие. И вот у нас такая добрая традиция. Пожалуйста, на эту камеру, да, для наших телезрителей пожелания. Дорогие телезрители, желаю вам, чтобы у вас дома всегда пахло вкусной и полезной едой, чтобы ваши дети очень любили возвращаться в ваш дом, в вашу деревню, в ваш город и ценили свою малую родину. И как многодетная мама, желаю вам побольше детишек, потому что в наших детях и есть вся наша жизнь и наша радость. А я еще расскажу, что у нас сегодня в гостях была Сарглана Корякина, коренная жительница города Алекминска, где мы сняли наш проект «Просто вкусно». И на этом, друзья, мы с вами прощаемся. Будьте здоровы и кушайте, как мы всегда. Вот. Просто Много и да, сытно. много и сытно, и просто вкусно. Будьте здоровы, друзья.